Эффективная техника самомассажа из цигун для облегчения боли в носу, горле, а также кашля. Покажу вам небольшую зарядку самомассаж. Для начала нужно растереть хорошенько руки, разогреть ладошки, чтобы в них начала хорошо циркулировать энергия. А затем мы просто берем вот таким образом указательными пальцами и большими делаем, то есть вот прикасаемся указательными пальцами лица и делаем движения вот такие вот снизу вверх, как бы рисуя треугольничек. Можно делать активно столько раз, сколько вам захочется. Это очень эффективно. Снова мы растираем наши ладошки. И делаем вот таким образом, скрещиваем руки на груди и вот так вот растираем ее. Хорошенечко растираем.